Его имя ведают далеко за межами Беларуси. Полотны с выявами белорусских жаншин, мати, Мадоннов, отметность творчества талиновитого мостака Алексея Кузьмича, уродженца вёски Махро Ивановского района. Миновито тут, на малой Радиме, днями открылась картинная галерея для дома живописца. рачыстую цырымонію адкрыцця галерэі яго работ сюды на иванаўшчыну з'ехаліся яго родныя сябры і просто прыхільнікі творчасці Традыцыйная стужка перарэзана і ўвазе прысутных адкрываецца таямнічы свет жывапісу сусветна вядомага мастака з иванаўшчыны Для земляков гэта унікальна з'ява это такія не аб'екта просто такая на парабег для турытычных маршрута раёна. То это тяжко переоценить у охуле. Инициатором створения картинной галереи стал сын живописца Алексей Кузьмич-молодший. Все началось с проекта «Светоносный ликмадон», который был представлен в галерее Михаила Савицкого. Это была первая выставка, которая была организована мною, потому что отец уже тогда находился в сложном состоянии по, по причине здоровья. Поэтому я находился рядом с ним всегда. Ну и как-то вот присмотрелся к его работам, понял, что нужно брать дело, дела в свои руки. После смерти отца, когда он приехал ко мне с предложениями о том, чтобы здесь махро на его родине сделать, ну, я поддержал его, он полком еще раз повторяюсь, нас поддержал в этом вопросе. И мы смогли сделать, организовать вот такую его выставку. Творы Алексея Кузьмича отметные, опознавальные по манере письма и философским гучанни, яны они окресливают высокое призначение женщины мати. Его выставы проходили с поспехом и великим, и может больше, даже с большим поспехом, чем у нас, за мяжой. У Италии перед его Мадоннами стояли на коленях э -э, люди, плакали и нечто просили. Вот вызывали такие почути у людей, это творы. Яго зворот до высших сил, якие символизуют веру, надею, любовь, прихожость и вратовую цвет, стал головным у житти. Далее писал Галу Рубенс Алену Фурман. Кузьмиджа свою Инессу, мать и его детей Ины и Алексея. Миновито яны его натхнение и анел Аховник. Тому у творчести Мастака и перевожая в образ Мадонны. Алексей Кузьмидж так само автор больше за 50 психологичных портретов ведомых деятелей культуры Беларуси. Один из их письменник Владимир Липский. я бы хотел каб наши дети с сегодняня и все дни задумались еще про одну великкую ідэю якая бачится у творчасці алексея узьяча жыццё пасля жыцця вот он доказал своей творчею своей душой свое энергией что трэба раскрыть себе в этом жыцці Тады ты застанешься жить пасля и Мария Кобец, Петр Бутрым, Александр Дьяченко, областные новины, Ивановский район.